Все книжка. Да, книжка. Птица в ее волосах ночью не спит, а поет. Ни соловей, ни сова целую ночь напролет. Слушать ее голоса. Ухнет, потом дребезжит. После полуночи трель. Страшно ложится, поет птица в ее волосах. Просит погладить ее. Гладят, и правда молчит. Как перестанут опять. Птицы должны жить в лесах и не тревожить людей. Но все равно в эту ночь то дребезжание, то трель. Сегодня будем про птиц читать. Это хорошо. Нервная птица виолончели — это колибри. В Берлине сочельник. Дворник московский отчаянно шепчет. Скоро придет мой любимый разведчик. Мальчик весенний лежит в лазарете. Эти и те, или те, или эти. Пахнет белье, беленой и пробелом. Время стрелять и вытаскивать стрелы. Письма с приветом от Шелленберга. Ларго сначала, а после Аллегро. Я его читала книжку, потому что я никогда не могу запомнить. Он такой дурацкий. Всем близоруким братьям и сестрам посвящается. Ну, тут, походу, я одна в очках. Но... А, вот, Марин, в линзах. А, здравствуй, Саша. Все откликнулись сразу. Миры близоруких не хуже других, но шире. Допустим, живет человек в небольшой квартире. Любому другому не сносны такие рамки, а нашему брату хрущевка не меньше замка. Миры близоруких подобных миров не хуже, подобные просто мельче и как-то уже, и всякая правда колет и даже режет, а с нами такое бывает намного реже. Однако другие вещи болят не меньше. Среди близоруких так много ранимых женщин. Пускай зеркала и врут, но сомнений сети, поэтому наши навечно сидят в диете. Часто случается, малые огорчения приобретают сказочное значение. То, что другие примут за мелкий случай, мы понимаем ближе и близоручие. Но это не важно. По сути, миры незрячих устроены схоже, хотя и чуть-чуть иначе. И все же запомните опыт ошибок горьких. Не выбирайте в любимые дальнозорки. Я как-то встретила мужчину. Он за какие-то грехи писал тоскливые картины и очень грустные стихи. Он приходил ко мне по средам, садился молча у окна. Он приносил всегда к обеду бутылку белого вина. Смотрел печальными глазами на мой расстроенный уют и говорил: «Наверное, с вами поэты долго не живут». Одет всегда не по погоде, он уходил до 10, но я была счастливой вроде и беззаботной почти. Но как-то, опоздав к обеду, я задержалась у окна и поняла, что пить по средам отныне буду я одна. Как знать, кому дано до срока сложить у будней на краю свои рифмованные строки на жизнь бессвязную мою. Может, дымки рассветные, нетронутый груз, или чайки туманный, встревоженный крик. Это жгучая нежность молочных медуз, что в соленые воды несут материк. Я не знаю, но знает песок у воды, чьи следы он хранит до рождения луча, где под сводами, склепами белой слюды до рассвета горит золотая свеча. Так и я, до поры разгадав календарь, поменяла местами веревочки дат. И теперь задыхается зноем январь, уходя от меня неизвестно куда. Свет горит, и блестящая тянется нить. На волнах растворяется лето печать. Все уходит. Да что о судьбе говорить, если даже загар мой сползает с плеча.
еще такой. Серце моє плетена тепла річ, вовна вече, оригінальний крій, прихисток твій у найлютішу ніч. Хочеш, закутай шию чи руки грій, серце моє спряче твоїх снів. І без примірки знала, що розмір L буде містити сотні тремких снів, сніжну облогу, сонячну акварель. Скільки у нім наших п'янких днів, скільки печалі, смутку, і скільки сліз, серце моє, хто з нас цього хотів? Сиві дощі кличуть мене на біс. Серце моє, ти до весни зносив. Он, де на шафі кинете навмання. Це неминуче. Плач, говори, проси. Речі із вовни збігаються від прання.